Короче, скрип на принтере Bambu 1. Снял полностью каретку, разобрал направляющую. В общем, сделал вывод, что это подшипники подклинивали. Значит, попал какой-то мусор, и поэтому поскрипывали. Пока еще не поставил, соответственно, пока еще не проверил, но уже есть наметки на положительный результат. Почему? Вот, пожалуйста, непочищенный подшипник. Алиса, включи свет, чтобы было виднее его вращение. Еле-еле. И вот почищенный. Прямо гоняет. И вот почищенный. Прямо гоняет. Не почищенный. Думаю, что оно.